Ребята, я смотрела видео Романа Флоки. Просто кто-то стучит. Послушайте. Слышали? Что за хрень? Я очень боюсь, ребята. Очень. Ну, сейчас, как видите, дрожит рука. Вроде звук прекратился. Уже не стуки прекратили. То, что меня очень и очень радует. Давайте-ка мы свалим с этой кухни. Ну ладно, всем пока. Пока-пока.